Всем привет, ребятки! Сегодня у меня задача, опять с машиной буду заниматься. В общем, купил два сверла 3 миллиметра по металлу. Что-то оно там гривен 15 вышло. Взял сегодня с собой шуруповерт. Буду сегодня просверливать оглушитель снизу, чтобы конденсат стекал. Надеюсь, это поможет, потому что конденсата много собирается. И еще хочу смазать сегодня, точнее просверлить в пластиковой втулке вилки сцепления. Получается тоже отверстие, туда залить масло, чтобы немного смазать саму вилку, потому что скрипит, когда выжимаешь, и тугая педаль. Надеюсь, это поможет. Все, друзья, я на месте. В общем, вот такая картина. Прошла неделя, как у меня стоит вот этот вот глушитель. И уже, смотрите, получается, конденсат вылетает по трубе и стекает вниз сюда. И уже, видите, уже такое ржавчина пошла. Так же сам уже смотрю. И там на спайке тоже уже начинает ржаветь. Это только неделя прошла, пацаны. Поэтому надо сразу просверливать. Сейчас будем сверлить и посмотрим, сколько выбежит конденсата еще за неделю. Все мои волки. Уже почти просверлил и начинает капать уже. Ладно, хай пока так скапывает. Потом попозже еще просверлю, когда уже вода перестанет капать. Я, наверное, сейчас подставлю какую-то баночку и посмотрим, сколько оно сольется. Взял где-то так пол-литра. И потом глянем, сколько оно сольется. Все, хольется. Потом посмотрим. В общем, пока там сливается, по чуть-чуть капает. Я пока займусь, чтобы добраться как-то до вот этой все пластиковой заглушки. Надо в ней внутри просверлить отверстие. Я попробую, конечно, вытащить ее для начала. Если не получится, то придется просверливать и через шприц туда и как-то заливать. Но сейчас мне надо сделать доступ здесь. Для начала снять фильтр вот этот вот, в корпус. И как-то добраться туда посвободнее. Корпус я снял, доступ сделал, все фишки и провода поубирал, которые мешают. Теперь хоть какой-то доступ есть. Что я хочу? Хочу сейчас ВДшкой сбрызнуть немного так вот саму ось, в пластик, чтобы можно попробовать его вытащить. Было бы вообще идеально, оно лучше бы смазалось бы, чтобы ничего не сверлить. Сейчас залью, ВДшкой. Еще тоже подлезть так надо же. Все, брызнул я ВДшки, получается. Сейчас оно пусть несколько минут постоит. Попробую плоской отверткой подколупнуть и может вытащиться. Вот, друзья, уже где-то час, наверное, мучаюсь, не могу никак отколупать ее. Уже что только здесь не делал. И плоская отвертка, и вот такую изготовил тоже. Уже чтоб туда подлезть. Оно выгинает, настолько плотно там сидит. Уже вот так вот пробовал подлезть и выгинать. Все равно металл гнет, а это не вылазит. Буду сверлить. А что делать? Вот так можно, еще что-то сломать, пока это будешь снимать. Все, сейчас просверлю, то буду масло заливать и потихоньку педалью прокачивать. В общем, просверлил я 3-миллиметровым же сверлом по центру. Все быстро, секунда дела. Так, взял обычное масло, оно у меня какое-то там старое оставалось. Для двигателя я когда-то брал давно. Вот, налил чуть в крышечку. Сейчас шприц. И буду по чуть-чуть заливать уже. Потом включимся и послушаем, что будет результат или нет. Так, друзья, в общем, залил я сюда где-то 5 кубов. По чуть-чуть заливал и прокачивал педаль сцепления.
Все, 5 кубов масла залил. Ну, скажу свои ощущения. Сейчас послушай. Короче, вот выжимаю. Уже нема вот этого треска, который был такой аж. Но остался какой-то писк такой. Вот с-под капотки он где-то идет. Я не знаю что. Кстати, педаль очень мягкая стала. Реально не ожидал. Ну и треск вот этот пропал. Возможно, еще масло оно не дошло до нижней втулки. До нижней втулки вилки. Когда оно приработается, дойдет туда, я думаю, может будет лучше. Но вот этот писк, мне кажется, это не от вилки. Где-то что-то. Я и тросик снимал, тоже смазал, все хорошо. И свободно он так легко ходит. Возможно, где-то какая-то резиночка, пыльник может. Короче, я поезжу, пару дней посмотрю. Если что, может еще чуть маслица потом долью. Я думаю, хватит. Так, а что у нас там сзади? Сколько уже набежало за час? Потому что я поставил, так и не смотрел. А еще капает. Уже видите, уже грамм 300-400 уже налилось за неделю. Еще и капать неизвестно сколько будет. Короче, сейчас досверлю нормально, чтобы оно быстренько сбегало уже. И я думаю, будет хорошо. Ну здесь что, я уже сейчас соберу все обратно, покатаюсь, проверю. Может, приработать будет лучше. Ну, по крайней мере, лучше, чем было. И педаль мягче. И педаль мягче стала. И нет уже треска вот этого, когда педаль выжимаешь. Только вот этот писк остался. Ну, поезжу, посмотрю, что оно як. Может, он и пропадет еще. Короче, пацаны, надо было только что снимать. Короче, просверлил по-быстрому. Пуф, и полилось просто вот так. Смотрите, как набирается уже. Это буквально все за секунд 30 уже набралось. Ну, короче, пол-литра есть. Я сейчас вылью эту воду, потом подставлю и посмотрим, сколько еще. Потом скажу, сколько было здесь воды. Все, сейчас. Все, пусть льется. Буду наблюдать. Мне кажется, уже сейчас будет заканчиваться уже. Потому что ну сколько это, что за неделю столько воды налилось. При том, что оно у меня выливалось по чуть-чуть с трубы. И все равно там сколько сохранилось. Вот такие дела, ребята. Новый глушитель. Неделю покатался и уже конденсата уже литр точно есть. В трубе просто. Потом гниет все это дело. Так, ну что, пойдем посмотрим второй заход, сколько налилось. Опа! Боже, смотрю, уже так почти не льется, так чуть-чуть капает. Уже походу все закончилось. Короче, мелочи остались, грязь видно. Ну вот все у нас вторая банка полная тоже. В общем, две вот таких вот где-то 500, может 600 грамм. Ну, литр 200 вылилось за неделю конденсата. В общем, сейчас его выливаю.
Оба. Фу. Гадость. Так, ну и это. Под капотом я уже собрался. Все подключил. Все. Сейчас попробую запустить. И заодно посмотрим, будет что-то литься или не. Так, все. Надеюсь, там я все подключил. Все, сейчас должно запуститься. Все. Как часики. Так, пойдем проверим, будет что-то литься или нет. Пока не льется. Сейчас пока оно прогреется, оно же сразу тоже не будет литься. Короче, сейчас прогреется, а потом включусь. Все, в общем, уже минуты 3 поработало, начало пар уже идти, и смотрим. Видно, как льется, капает конденсат. Все. Теперь у нас он не будет задерживаться, будет выливаться. Всем привет, друзья! Наступил очередной день, у меня уже утро. Получается, вчера, в общем, все доделал, но когда собрал, не обратил внимания, у меня, оказывается, уже не работает газ. Я так понял, ну, вчера лазил там причину, искал, и не работает, короче, вот этот вот датчик переключения. Точнее, получается, я нашел провод, который отвечает за эту кнопку, поискал в интернете, нашел этот провод, все пошевелил, все заработало. Начал ехать, оно где-то видно, ну, на кочках, провод, плохой контакт где-то, оно то включается, то выключается, начинает машина то переключаться на газ, то на бензин, и вот это такое дергание. В общем, было принято решение, думаю, пока высуну предохранитель, чтобы цепь разомкнуть и хотя бы, ну, просто на бензине поехать спокойно. В общем, вчера доехал домой, все нормально. Сейчас вот утром выехал, буду сейчас ехать на почту уже забирать втягивающее реле, ну и патрубок там пришел. Но прикол в чем, опять я лоханулся, короче, заказал, получается, реле втягивающее, вот это на 2110. Оказывается, они еще и разные бывают. Получается, у меня ж фирма БТ, как я уже говорил, то на БТ там идут какие-то другие втягивающие, там другой зацеп, короче, идет. И получается, а я заказал просто на ВАЗ-2110, я думал, они тоже все одинаковые, как бы, ну, вижу на 2110, то и заказал. Потом поконсультировался, сказали, нет, вам надо вот такое вот. А мне уже, ну, я уже заказал, мне уже оно пришло. В общем, позвонил вчера на детали ЗП, с менеджером поговорил, говорю, как это можно сделать, чтобы возврат и там доплатить разницу, и чтобы прислали то, что надо. В общем, все без проблем. Мне сейчас надо поехать на почту. Получается, заплатить за доставку, что я получил, типа, и сделать возврат им, позвонить, отправить им обратно. Когда им придет, завтра должно прийти. Те деньги, что я заплатил за него, останутся у меня на балансе. Мне только надо будет заплатить разницу. Получается, тот, что я заказал, 309 гривен, а тот, что мне нужен, самый дорогой оказался, 440 там, с чем-то гривен. В общем, доплачу разницу, и они мне пришлют, ну, тот, что надо. В общем, вот такие дела. Сейчас еду, делаю всю эту делюгу на почте, отправляю и еду в гараж делать газ. Ну, точнее, надо будет заехать купить новый кабель, получается, с предохранителем. Хочу новый кабель пустить, чтобы потом не было приколов, блин. А, кстати, забыл еще сказать, хотел же показать по поводу педали, что я вчера смазал. В общем, проездил вчера, ну, день, и все, сегодня утро уже. В принципе, ну, намного лучше стало, чуть-чуть получше, чем вчера было. Но все равно вот этот писк немного остался под капотом. Ну, а так вот сейчас послушайте, как оно вот выжимается. То есть тихонечко все
ну, когда едешь, этот писк как бы не слышно. Ну, педаль стала мягче, реально лучше намного стало. Так что все-таки, ну, работает этот способ. Мне понравился. Ну, а то, что пищит, я буду потом просто самому неудобно. Надо, чтобы кто-то слушал. Или кто-то нажимал, а я чтобы слушал, где именно оно пищит там. Так, все, пацаны, короче, отправил, я сделал это все дело, провернул с почтой, возврат сделал. Теперь буду ждать, пока мне оно придет и деньги на баланс придут. И потом я уже доплачу разницу и закажу уже то, что надо. Вот такие тоже нюансы. Это уже второй раз у меня, короче, с десяткой я думал, что подойдет, а оно не подходит. Видите, оказывается, надо быть очень внимательным. Вот. И что? Я забрал, получается, сегодня наконец-то этот патрубок. Я, кстати, хочу вам показать разницу. Сейчас покажу. Смотрите, ребятки, вот это вот то, что я первый раз заказал. Что я тогда даже уже сомневался, когда получил, что он какой-то не такой, мне казалось. Вот, это тот, что на 16-клапанный. А вот это то, что мне подходит, 8-клапанный. Вот смотрите, разница какая вот. Видно, да? Один больше, один меньше. Тот, что больше, тот на 16-клапанный. Тот, что меньше, на 8-клапанный. И он даже как-то, видите, даже изгибы у него немного другие. Как-то он по-другому чуть идет. Ну, короче, теперь заказал то, что надо. Так, в общем, цей хочу сегодня поставить. Потом заехал только что в магазин, купил, ну, для предохранителя в цепь. Это буду на кнопку газа делать. Нашел как раз под евро. И у меня там стоял 5-амперный вот такой евро. Предохранитель. Я взял еще один на всякий случай, думаю, пусть будет, потому что у меня, точнее, мини-евро это называется. А евро они побольше чуть. Вот, у меня евро обычно хватает, в принципе, от мини вообще нема. То, короче, взял на всякий случай еще один 5-амперный. То есть буду делать сейчас это все ставить. Так, парни, короче, отсоединил я вот этот вот провод, который шел у меня на кнопку ГБО, включение из салона. Я его снял, уже отсоединил здесь, получается. И вот в этом месте, вот здесь вот видно даже, как он свободно тут ходит. Видно вот как раз вот, где предохранитель вот заканчивается провод. И вот здесь он, наверное, обломался. Сейчас буду эту изоленту снимать, смотреть и тянуть нормальный провод, потому что, ну что это за провод такой тоненький, блин. Короче, потом включусь и покажу, что было. Еще раз привет, это у меня уже третий день настал, никак не могу закончить это видео. В общем, все, вчера сделал, газ работает, только что вот как раз перешло на газ. Все хорошо работает сейчас. Вот, сделал провод, заизолировал, провел, чтобы все было четко, чтобы больше туда не лазить. Ну и патрубок тоже поменял, все, новые хомуты поставил. Потом когда-то покажу, бо сейчас холодно, утром вышел. Все, сейчас еду уже по своим делам. Ну а на этом буду видео заканчивать, поэтому если кому-то что-то понравилось, было что-то полезно в этом видео, кто-то что-то для себя извлек, то обязательно ставим пальцы вверх, подписываемся на канал и ждем новых видео. Всем пока!